Вітаю вас в ефірі. Програма Наше здоров'я і я її ведуча Тетяна Горенко. Що ми знаємо про гіпноз? Хтось гадає телевізійні сеанси Кашпіровського. Інші вважаються синонімом кодування залежності, але в цілому інформацію щодо гіпнозу напевно недостатньо. Тож спробуємо провести невеличкий лікбез про гіпноз разом з лікарями-фахівцями. В електронній пошті нашої програми час від часу зустрічаються питання стосовно гіпнозу і особливо так званого кримінального гіпнозу. За якими ознаками можна розпізнати, що вас намагаються загіпнотизувати? І головне, як захистити себе від впливу такого професійного гіпнозу? Поговоримо з досвідченим фахівцем цій темі, лікарем-психіатром Михайлом Радкевичем. Зараз все чаще гіпноз став використовуватися в преступних цілях. так сказати, кримінальний гіпноз. стал как инструмент в руках мошенников. И э, понимаете, можно сравнить или провести аналогию э, вора, который от мычки открывает замок, от берешь прокникнуть в квартиру и э, ограбить скажем ее. <coughs> так и в криминальном гипнозе, э, преступники, владеющие техникой гипноза, пытается проникнуть в подсознание человека, завладеть им, командовать и давать установки, которые им необходимы. Поэтому, если к медицине вернуться, к психологии, то есть такое понятие, что сознание контролирует подсознание наше бессознательное, а сознание контролирует. То есть оно не дает проникнуть подсознание чему-то негативному для человека, и он сознание пропускает через себя, человек пропускает через свой опыт, через критику и не дает проникнуть туда. А у нас в подсознании все записано, наши эмоции, прошлое, все. И поэтому иногда в снах, когда кора у нас, это разлитое торможение головного мозга, то есть сон, так и гипноз значит, переводится сон, то тогда вот то в подсознательное иногда нам выплывает и кое-что подсказывает о болезнях там, и прочее. Так и в гипнозе можно проникнуть в подсознание. Но есть определенные технологии и техника проникновения в подсознание. То есть задача преступника э, — отключить подсознание. А подсознание может отключиться, вот, допустим, такими методами воздействия на слуховой анализатор, зрительный тактильные, чувствительность. Как это происходит? Значит, вы знаете, это всем известно, что если будет утомлять зрительный анализатор, слуховой, а зрительный анализатор утомляется, если человек смотрит в одну точку или шарик э, да, блестящий, утомляется, развивается торможение и подавление сознания. Так и слуховой манометр, часы тикают и мы засыпаем. Вот на этом построена и и еще, конечно, внушение, убеждение – это самое сильное в технике гипнотизера, если в данном случае криминальный гипноз преступника. Сознание как сторожевой пес, так его назвали подсознание. Поэтому вот эти техника позволяет проникнуть в подсознание и дальше руководить человеком. Утож, сосредоточьтесь на конкретных узнаках сведомого гипнотичного влияния. Чаще пользуется прикосновением к телу, к руке, к правой руке. Почему к правой руке? Потому что правая рука связана с левым полушарием, левое полушарие отвечает за логику, отключается в какой степени логика, подкрепленная вот этими речевыми посылами установками, и тогда правое полушарие активизируется. А правое полушарие это эмоции, это чувства, эмоции. Поэтому он воздействует на это с отключенным левым полушарием, то есть сознание. Надо бояться людей, которые используют, они очень речевой большой поток идет, очень большой, разрозненные фразы бросают, и вы не ориентируетесь, вы начинаете теряться, то есть происходит изменение сознания вашего. И они вкрапляют в эти фразы. Те слова, те мысли, которые бы хотели, чтобы вы действовали по их, по их установке. Поэтому это настораживает, когда человек говорит очень быстро, не связано, и какие-то фразы непонятно, когда прикасаются к вам, к вашей да, руке или к телу. Еще можно понять и по тем признакам, что вас хотят э, вести гипнотическое состояние э, – если ваш собеседник начинает подстраиваться под вас, есть такое понятие ⁇ психология ⁇ подстройка под собеседника. Это проявляется тем, что он начинает копировать вашу позу. Вот вы сидите, я сейчас копирую вашу позу. Он начинает копировать ваши жесты, движения, лексикон вас, слова те же употребляет. И это располагает к собеседнику он говорит некоторые слова на выдохе. Говорят, что это влияет, доходит до подсознания. На выдохе говорят. Ну так и гипнотизеры работают. Ярким примером вот этого мошенничества есть, конечно, цыганский гипноз. Это особая такая каста, да, и они очень практики большие. Не зная, может, и теории, да, но практика им дала очень большие возможности этим заниматься. Цыганский гипноз вы знаете, на своей практике мы это видели и видим, все как вначале идет зацепка, куда пройти, дайте выпить воды, который час, зацепка, зацепить человека, остановить, потом идет, окружает вас два, три, начинает много говорить. Говорят слова очень такие лесные, красавец, лупчик, да, чтобы расположить. И вот наивные люди, конечно, попадаются. А потом переходят уже на личность, иногда запугивают, говорят, что на вас порча, да, что я вам расскажу, я погадаю, я расскажу, что будет, что есть, понимаете, и втягивает в это дело. И тут, наверное, больше не гипноз, а есть такое понятие нейролингвистическое программирование. Там, где человека все-таки не впадает в транс. Нет транса такого, потому что гипноз тоже есть там три степени по разным авторам и больше. Поэтому надо опасаться вот таких собеседников, навязчивых. И тогда вы не станете жертвой. Я могу дать некоторые рекомендации, они просты, как защититься от воздействия, скажем, мошенников. Да. Во-первых, не идти на этот контакт активный, который они предлагают, что мы вам погадаем, или цыгане это, или другие люди. Не пытаться стать членом какой-то псевдорелигиозной... Организации, типа Великое Белое Братство, мы знаем, что там очень втягивали людей, и они квартиры отдавали, и все. Это что там была нереалистическая программа, не гипноза. Там работали очень большие специалисты в этой области, в гипнологии, да. И поэтому, вы знаете, это преступная группа. Была, да, раскрыли все это. Не смотреть в глаза. Пытаться не смотреть в глаза, потому что этот пристальный взгляд, как кобра на кролика, да, не мигающие глаза, они, конечно, <laughs> имеют свое значение, влияют на психику человека. Не фиксируют взгляд на каком-то каком предмете или зеркальце, вот цыганки дают, или еще какой-то шарик, который именно фиксация взгляда не давать эту правую руку, которая говорил, да, которая считает, что она какой-то степени отключает сознание. Если идет собеседование, то стать более активным собеседником, стать выше, активным в этом. Да, вот некоторые говорят, даже сказать, я вам сам могу погадать, активным стать, а не быть как кроликом перед удавом, понимаете? Изменить свой тон речи, чтобы он стал уверенней, четкий. Ну, в конце концов, если уже такое большое давление идет психологическое, не несколько там человек или что, можно в конце сказать, что я журналист. Вы понимаете, что со стороны идет видео, скрытая съемка, да, они разбегутся, как тараканы, да, потому что чаще всего преступник – это пугливый человек. Да? Кроме этого, мысленно можно создать защиту такую в виде цилиндра, прозрачного шара, и это вам поможет. Сьогодні в нашій програмі стартує нова рубрика Золотий фонд лікарів профі і перший її сюжет ми присвячимо людині, чиє прізвище добре відоме кожному медику, хто працює в нашому регіоні. Микола Володимирович Бенет професії медика присвятив все своє життя. Причому пройшов сходинки від лікаря-практика до головного лікаря районної лікарні, потім начальника обласного управління охорони здоров'я і знову повернувся до непростої ролі головного лікаря обласного наркодиспансеру. А ще він. Дивовижна людина, я не зустрічала когось, хто б не любив нашого героя і не цінував би його по справжньому. Цікаво, що Микола Володимирович народився 8 березня, і між іншим він дуже пишається цим фактом. Тож з'ясуємо разом з ювіляром йому виповнилось 60 років. Чи легко бути лікарем? І наскільки така професія впливає на долю, Ніколай Володимирович. Давайте вспомним, почему вы, ви вообще стали врачом. Ну, вы знаете, я хочу сказать, что два товарища у меня было э, медика. Один поступил в мединститут, второй это старший мой товарищ, второй заканчивал э, в Одессе фельдшерскую школу. И все разговоры э, друзей были о медицине. Поэтому для меня э, принципе и выбора не было. Я должен быть э, с ребятами вместе одинаково. Это были мои старшие товарищи, которые... И в Давайте поговорим о периоде вашей учебы. Где вы обучались в профессии медика? Ну, обучался в профессии медика я в Одесском медицинском институте. С первого курса работал санитаром, на после третьего курса работал анестезистом в еврейской больнице, это была больница скорой помощи, которая принимала все шесть районов города Одессы. Потом работал, также работал анестезистом в первом роддоме города Одессы. Ну и в итоге вышел анестезиологом-реаниматологом в Кировоградской области в 1978 году. Николай Владимирович, а как дальше с вами судьба обращалась, куда она вас кидала именно уже на нашей территории? Ну, приехав в Кировоградскую область в 1978 году, я закончил интернатуру по анестезиологии в областной, э, областной больнице. Затем по направлению был, рабо, э, был направлен в Гайвинскую центральную районную больницу, где работал анестезиологом-реаниматологом 9 лет с 1.08.87 -го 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 года. Значит, э, был переведен в Бобринецкую центральную районную больницу э, на должность главного врача районной больницы, где проработал до 2000 года. Затем работал в санатории профилактории Юность Кирватского педагогического университета в 2000 году. Параллельно работал главным врачом ликвального диагностического центра Ацинус. В 2005 году стал начальником управления здравоохранения Кирватской областной державной администрации где проработал 8 лет. У вас достаточно пестрый такой вот э, список работы, очень разноплановый, интересный. Э, скажите, как вот этот уникальный ваш опыт э, биографический работы медиком в разных ипостасях, э, как вот он на вас э, повлиял, чему научил? То есть что вы о профессии медика вот сейчас по итогу уже можете сказать? Чем эта профессия действительно интересна? Ну, вы знаете, начиная работу с санитара, фельдшера, и заканчивая э, доктором, что хочу сказать, за эти года, годы, которые проработал и врачом, анестезиологом, реаниматологом, и руководителем разных уровней, можно сказать одно, что как доктор я состоялся, люблю оказывать медицинскую помощь всем и вся. Поэтому сейчас, э, на, э, будучи на другом месте работы в областном наркодиспансере ко мне и до сих пор обращаются люди, как э, те, которые знают меня как врача, так и те, как организатора. Говорят, что каждый врач так или иначе когда-то кому-то спас жизнь. Были ли у вас такие случаи? Ну, вы понимаете, таких случаев было очень, очень много. К этому обязывала, обязывала моя э, работа как анестезиолога-реаниматолога. Но если говорить о том, что как, вдруг, э, чего, то можно очень просто сказать, что э, на дороге несколько э, раз пять или шесть люди, которые уже уходили от укуса пчелы, люди, которые задыхались, потому что не было вовремя введены э, препараты при бронхиальной астме и так далее. Вот. Э, и э, дорожно-транспортное происшествие, когда, это самое, когда таранило колонну солдат, Здесь у нас возле аэродрома, где летает, была такая трагедия в 12 часов ночи. Вот, то пришлось, самое, пришлось оказывать медицинскую помощь прямо на дороге, значит, делать все необходимое, госпитализировать этих людей, вызывать реминационные бригады, которые помогли и спасли пяти раненым военным жизнь. Николай Владимирович, вот профессия врача, она накладывает очень сильный отпечаток на людей. Это специфическая публика, скажем так. Вот дала ли эта профессия вам вот таких настоящих друзей среди медиков? Вот расскажите об этом, ваш дружеский круг, кто, что это за люди? Ну, будем говорить так, что... Медики на Кербатчина очень замечательные люди, самоотверженные. Часто, часто они делают все возможное и невозможное, потому что нет у нас ни институтов здесь, нету ни кафедр, поэтому областная больница, другие наши диспансеры и врачи действительно работают самоотверженно и оказывают ну, всю помощь, которую, которую только можно сделать. Профессия врача она очень тонко влияет. Поэтому люди этой профессии всегда остро отзываются к любой человеческой боли, к любому человеческому несчастью. Поэтому доктора всегда и, и, и оказывают медицинскую помощь, и не только медицинскую, и психологам они становятся со временем. Поэтому люди, наши люди, которые живут в Кировской области, конечно, много получают то, что они хотят то есть и внимание, и уважение, и в то же время качественное лечение. Николай Владимирович, сейчас вы главврач наркодиспансера, это тоже очень ответственный участок. Как вы видите свои вот здесь самые такие главные задачи на этот период? Ну, будучи главным врачом уже второй год, хочу сказать, что мы уже пошли и получили лицензию на право медицинской деятельности, прошли буквально недавно аккредитацию вот. Главные задачи нашего учреждения какие? Это профилактика э, болезней, которые зависят от самих людей. Это наркомания, это алкоголизм. И э, наши врачи делают все возможное, чтобы э, все-таки поменьше было это самое, тех людей, которые зависимы от этих причин. То есть мы проводим и профилактическую работу, работаем и с телевидением, работаем и с школами, работаем с педагогами. У нас работают психологи, поэтому все те вопросы, которые касаются жизни наших пациентов, все они, будем говорить, находятся у нас под контролем, и всегда можно обратиться к психологам, к врачам-наркологам, которые помогут людям, которые болезненны, выйти из этого состояния, или же э, подлечиться и, и понять, э, что, что нужно, а что нельзя в этой жизни. Профессии вы уже 35 лет, это очень-очень большой стаж. Скажите, что бы вы пожелали молодым врачам, которые только-только начинают заниматься вот такой сложной деятельностью? Ну, я бы хотел сказать, во-первых, что врачи, молодые, которые приходят, много среди них есть умных, толковых, которые хотят работать, и хочется им пожелать первое. Если вы уже пошли в медицину, значит, держайте до конца. Первое – это отношение к людям. Второй вопрос – это профессионализм. В третий – это каждый доктор должен быть психологом. Самое главное в этой жизни – это если ты решился, значит, нужно помогать людям. Не умеешь не навреди. Это самое главное. Отправка аллеи. Поэтому коллегиальность – это очень большое дело. Не могу не задать вот такого вопроса. Вы сами доктор. А придерживаетесь ли вы в своей бытовой жизни, ежедневной, именно канонов здорового образа жизни? Ну, во-первых, я уже лет 17-18 не курю. Второй вопрос. Я с 87-го года охотник значит, вот, вот эти вещи, которые есть, охота, рыбалка, они помогают доктору переключиться с одной э, мысли на другую. Они очень здорово помогают, в том числе и помогают поддерживать и э, жизненный тонус. Вот. И для того, чтобы э, более э, решать вопросы, нужно пони понимать, что нужно, когда возможно, нужно и немножко отдыхать. Ну а охота это замечательный вид отдыха. Не важно добыть добыть важно ее увидеть в природе. Ну и еще один обязательный вопрос. Ваша жизненная кредо? Ну, главное жизненное кредо у меня – это если не можешь помочь, не вреди. Учитывая то, что я доктор, первое всего, что нужно – это понимание людей, это умение помочь Людям в їхній біді. Щосереди в ефірі Кіровоградського обласного радіо слухайте в прямому ефірі програму Сімейний лікар її ведучі лікарі-онкологи Андрій Гардашніков та Світлана Гордашнікова щотижня о 18.20 протягом півгодини проінформують вас про найцікавіші медичні події та найновіші технології лікування. В історії вітчизняної медицини є постаті, імена яких шанує вся країна. Один з таких лікарів генів це безумовно Микола Амосов. Продовжуємо цикл сюжетів, присвячених сторіччю з його дня народження. Учитывая, що действительно ім'я Амосова це всемирно известное, і ЮНЕСКО прийняла таке положення рішення о проведенні. года Амосова в этом году, в связи с его столетием, со дня рождения, в области проводились определенные мероприятия, которые ну, были направлены на почитание его трудов, на развитие кардиохирургии и в нашей области. Если раньше у нас область была в этом плане не совсем полностью укомплектована, не проводилось достаточное количество, вообще мало было оперативных вмешательств на сосудах, на сердце, то благодаря приобретению новой аппаратуры в кардиодиспансерии в настоящий момент проводятся эндоваскулярное вмешательство на сердце при различной патологии сердечной. То есть наши хирурги, наши специалисты, внедряют очень много уже в нашу практику операций, всяких вмешательств на сердце, которые были заложены идеями Амосова в свое время. Больших операций мы еще не делаем, но постепенно идет развитие кардиохирургии в нашей области. Год Амосова, я говорю, не случайный, потому что это великий человек. Он создал сердечную хирургию на Украине. Благодаря его мудрости, его таланту, его организаторским способностям Николая Михайловича в Украине появился институт сердечно-сосудистой хирургии, который, я считаю, успешно работает, продолжает дело Николая Михайловича Амусова и оказывает помощь нашему украинскому народу. Я вам... 30 лет рядом с Николаем Михайловичем, ну 20 лет, наверное, рядом за операционным столом и то и другое. И сколько тяжких было операций, сколько было неудач, и выдержать, и сохранить вот эту, э, эту хирургию, поставить ее на рельсы, и чтобы она развилась не только в институте в Киеве и, и, и на Украине, это был большой подвиг, потому что он же ее не создал. До него уже было в Европе, в Америке, э, дело делали операции на сердце, а у нас в кустарных условиях с лесором сделана примитивная машина, искусственное сердце легкие, на этом деле мы делали эти операции, страдали долго очень выхаживались больные, умирали, были тоже этой трагедии, они очень тяжко переносили Николаю Михайловичем, он уходил на неделю, там на несколько дней кибернетикой занимался, Лена Николаевна была очень жесткая женщина, профессор, которая руководила клиникой, были хирурги, которые тоже вместе с ним не сдавались и сохранили это дело, но ну, он все время был над нами. И вот, наверное, в этом ее гениальность, что надо было сохранить, многие же ушли, не смогли вот это дело продолжить начинали и в Кировграде было и в Сорежеском институте и в других областях не выдерживали того напряжения сердцем которое на сегодня мы спокойно его держим в руках анестезиолог руководитель сердцем оно работает нормально. И мы на работающем сердце делаем операции спокойные, тысячами, с хорошими очень результатами. Поэтому я так думаю, что то, что вот сейчас люди собрались здесь, и почти, наверное, очень правильно, потому что я говорю, что если Николай Михайлович, что может быть это хирургия Так і заглохла, як она заглогла в у всіх тих самих республіках, там ну середньоазіатських, кромі помір того, що в Білорусі очень добре тоже поставлена сердечна хірургія і всього. А в інших не такого чоловіка, який би його підняв з цілою з большим напряженням, з устраю здоров'я, і все. це був останній сюжет програми. Зустрінемось за тиждень. І пам'ятайте, здоров'я це найголовніше.